Кто запустил фейерверк? Не верю, кто преждевременно запустил фейерверк. Не то чтобы даже собаку этот шум раздражал. Только 10% людей удается сделать это правильно. Оставьте свой ответ в комментариях, пока время не истечет. Прежде чем раскрыть, поставьте лайк видео и подпишитесь на канал, чтобы разбогатеть. Правильный ответ – буква «Б». Похоже, он прячет за собой петарду. Это был он. С Новым годом!